Добралась я до того, чтобы снять сетки с лоджии и помыть. И сетки, и окна, все помыть. Обнаружила, что на сетках очень много, больше половины не хватает болтов. И еще также нету уголка на лоджии. Буду писать заявление генеральному директору. Не хватает вот тут штучки. Вот такая вот же должна с той стороны стоять.